Оно яркое, оно мощное, оно интересное, оно запоминающееся. Хотелось бы, чтобы вот таких событий, как этот спектакль, было больше. И мне хочется, конечно, пожелать и Центру драматургии и режиссуры, и кинокомпании «Союз Маринс Групп», но чтобы это был не последний, не единственный и, наверное, не самый лучший спектакль, что были еще лучше, лучше, лучше и лучше.